Добрый день, уважаемые гости, уважаемые коллеги. Мы начинаем нашу пресс-конференцию. Тема «Ремонт сельских школ в Харьковской области за счет Польского центра международной помощи». У нас в гостях Владимир Игнатьев, заместитель директора Департамента науки и образования Харьковской облгосадминистрации, Катаржина Шалбат, руководитель регионального отделения Польского центра международной помощи, Алексей Алмазов, вице-президент Всеукраинского объединения «Украинские рубежи», и Анна Дренжик, логист проекта. Я передаю слово нашим гостям. Алексей, наверное, да, с вас начнем по теме. Потом ваши вопросы, коллеги, пожалуйста. Я хочу сказать, что этот проект реализуется тремя организациями. Три организации участвуют в этом проекте. Это Фонд международной солидарности, который расположен в Польше, Польский центр международной помощи, и исполнительным партнером в Украине является Всеукраинское объединение «Украинские рубежи». Проект предусматривает два этапа, которые должны быть завершены в конце ноября, оба. Один из них, первый, который вот сейчас реализуется, это ремонт школ Харьковской области. Это 10 школ, сельских школ в отдаленных районах, куда очень трудно попадать всякому финансированию и оценкам и так далее. И 20 школ получат оборудование вот, в соответствии по этому проекту получат учебное оборудование. Этот проект включает в себя еще такую составляющую, как развитие демократии и, скажем, местного самоуправления, поэтому решение о том, какое оборудование какая школа получит, будут принимать совместно администрация школы, педагогический коллектив и родители учеников и ученики. Мы хотим собрать такие фокус-группы в каждой школе, чтобы они выработали совместное решение о том, какое оборудование нужно. У нас есть, конечно, свое видение, мы получили заявки от администрации, но хотелось бы выслушать еще мнение учителей и родителей по этому поводу. Что касается ремонтов, то 7 ремонтов уже завершены на сегодняшний день. Почти все эти ремонты касались утепления к зимнему периоду. Это мы заменяли оконные дверные блоки в школах на утепленные. Это двухкамерные оконные блоки с теплоизолирующим стеклом, теплоизолирующим профилем, чтобы как-то помочь поддерживать тепло и экономить на отоплении школам. Это вот в двух школах мы занимаемся ремонтом кровли. Причем одна из этих проблем возникла в экстренном порядке, потому что время бури в начале августа, в конце июля, по-моему, или в начале августа, в Каменке в школе крыша разрушилась до такого состояния, что рухнул потолок в школе, и нам пришлось срочно заняться этим вопросом, потому что мы хотели там поменять дверные оконные блоки, но мы решили, что в первую очередь нужно сделать крышу. К сожалению, ремонт кровли, особенно такой срочный, это не быстрый процесс, тем более, что мы не коммерческие организации. И любое наше действие, по крайней мере коммерческая, любая закупка в соответствии с утвержденным порядком закупок у нас проходит, не любая, но свыше определенной суммы проходит через тендерные процедуры. Поэтому нам их нужно проводить. И мы объявили тендер по этой крыше, но, к сожалению, ни одного предложения, которое бы помещалось пока в наш бюджет, мы не получили, поэтому пришлось пойти. Дело в том, что и так ремонтные работы сами осуществляются за счет Изюмского района, и есть на это решение сессии. Мы закупаем только материалы. Но нам пришлось договориться о том, что часть материалов спонсоры нам помогут в Изюмском районе закупить, то есть Изюмский район взял на себя привлечение спонсоров и финансирование, а мы немножко уменьшили, объявили новый тендер. Я думаю, что тут мы решим этот вопрос. Вот. И в Базалеевке Чугуевского района у нас еще ремонт полов, тоже оказалась не такая простая процедура, но он с завтрашнего дня начинается. Я думаю, что дня за 2 его закончат.
Это что касается ремонтов. Что касается оборудования, в конце этой недели, на начале следующей мы начнем общественные консультации по школам. Опять будем объезжать все. На самом деле у нас первично было отобрано 24 школы, но так как проект предусматривает 10, нам пришлось сокращать и исключать некоторые из них. Школы, которые не попали, как правило, требовали ремонта значительно большего, чем позволяют рамки нашего финансирования. К сожалению, такова проблема. Спасибо. Если есть какие-то Да, вопросы. я думаю, может, наши спикеры еще кто-то что-то добавит о проекте. Или будем переходить к вопросам. Можем будем переходить Да? к вопросам. Да, Алексей все прекрасно сказал. Уважаемые коллеги, если есть вопросы к нашим спикерам, пожалуйста. Они находятся... Давайте так. Нет, школы не определяли мы. Давайте так. Здравствуйте, во-первых. Еще на том этапе, когда этот проект возник и зашел, то по поручению областной государственной администрации мы провели мониторинг такой. Вот, в мониторинг были включены все районы и области. Вот, но хочу сказать, что главным условием вот, и этого проекта было то, что там должно быть максимальное количество тех детей, людей, которые переселились из временно оккупированной территории. Соответственно, такая информация была собрана. У нас мы ее обобщили. Вот, и свои предложения мы дали нашей уважаемой организации «Украинские рубежи». Но дальше отбор и всю остальную работу по определению – это функция их, соответственно, средства и их видение, и где важнее и что важнее, определяли украинские рубежи. Но хочу сказать, что координационную работу, организационную работу делали, помогали на уровне наших руководителей департамента и организации. Она велась непосредственно и на всем протяжении реализации проекта. Действительно, те школы выбрали, которые больше всего нуждаются в этом ремонте. То есть дети переселенцы, это понятно. Но насколько... Давайте я скажу. Да, мы дальше пан Алексей объехали, скажет. да, мы объехали 24 школы. Мы оценили ситуацию там. Мы провели исследования, да, выбрали те школы, где мы можем в рамках нашего бюджета и нашего договора решить проблемы, закрыть их, по крайней мере, какие-то законченные, да, потому что мы не можем отремонтировать там полкрыши или поставить половину окон и так далее. То есть там, где мы можем законченно сделать. И одним из условий доноров, которые финансировали, это то, что школы должны быть, ну, мы выбирали сразу по заявке, это Изюмский, Боровской, Балаклейский, Чугуевский районы. То есть, понятно. Это действительно там, где больше всего тех лиц и детей в этих районах. Вот, поэтому я могу исходили сказать, из какие этого. школы, если вам интересно. Это в Изюмском районе, это Каменка, Оскол, бывший Красный Оскол, Студенок, Малая Камышеваха. В Чугуевском районе Старая Покровка, Базалеевка, Мосьпаново, да, по-моему, 3. В Барвенковском у нас одна Гусаровка школа. И в Боровском это Пески, Редьковский и Изюмская.
денег было потрачено, опять же, выполнено. Вы имеете право называть, насколько я понимаю, эту сумму. Можете конкретно сказать, сколько было на ремонт и сколько планируете выделить на оборудование? Можно? Так. У нас есть такая система, что у нас 3 типа ремонтов. Большой, средний и маленький. И 4 школы попали в ten большой. И 3. И стоимость tego ремонта $15,000. Потом средний, тоже 3. Стоимость tego ремонта $7,000. И 4 маленький ремонт, попали в маленький ремонт, стоимость $3,000. 3,5. Tak, 3,5. Тоже насчет оборудования будем делать в 20 школах. Тоже есть большое оборудование, среднее и маленькое. То насчет Ну, должен сказать, что цифры, это, конечно, они условны, это приблизительно, да, в рамках там процентов 10-20 идет какой-то люфт, потому что у нас Каменка изначально попала в средний ремонт. Но ремонт кровли – это огромные, даже только материалы, там 1200 квадратных метров кровли. Там только одних материалов, поэтому пришлось немножко насобирать и вот в рамках этого люфта добавить. Вы заметили, что 7 школ закончены. Когда еще 3 будут закончены и в каком состоянии сейчас находятся, учатся ли там дети? Да, там учатся дети. Дело в том, что эти ремонты, которые не закончены, они не влияют, ну, кроме кровли, да, там учатся дети, потому что другого варианта нету. И кровля будет закончена в течение 22 рабочих дней, потому что кровельные работы очень сильно привязаны к погоде. Нужно снять старую кровлю, постелить новую кровлю, это зависит от погоды. Но у нас договор с нашими подрядчиками потенциальными, что эти работы не будут влиять на учебный процесс, будет проводиться в субботу, воскресенье или после завершения учебы, чтобы не нарушать учебный процесс. Те работы, которые влияли на учебный процесс, замена окон и дверей и так далее, они уже закончены. У нас еще козырьки остались, которые не влияют на учебный процесс, и кровля. И в Базалеевке там в школе пол, но это они тоже будут в субботу-воскресенье делаться. Поэтому никак. Когда планируется купить оборудование? Тоже к Да, и вот что входит в ваше понятие оборудования? Что это вообще? Если можно, кто-то другой ответит, пожалуйста. Здравствуйте. Так, про оборудование. Вообще, в последний раз мы ездили по школам, тоже вместе с польскими журналистами. И в этих школах, во-первых, самое главное это спросить у всех, у учителей, у родителей, что нужно. Кроме спрашивания, конечно, много видно, в чем школа нуждается, если парты ужасные, если стулы ужасные, вообще это нам сразу видно. И у нас просто такая задача, чтобы в течение наступающих недель, 2 недели, надеемся, приготовить такой список, во-первых, чтобы поговорить с администрацией, потом со школами, приготовить список, послать в Польшу. Я просто большинство времени провожу в офисе в Польше и ответственна за документацию с точки зрения офиса. И как бы вот общими силами такой список подготовить. Самое главное это голос родителей и учителей и родителей, потому что они как бы лучше всех знают, что нужно. Ну так, Оборудование это парты, это стулы, учебники, компьютеры, лаптопы, проектор тоже для школы. все, что нужно. У нас есть заявки, в том числе они, например, включают в себя иногда это набор каких-то учебных пособий, или реактивов для кабинета химии, или каких-то пособий для кабинета физики и так далее. То есть это тоже вполне возможно.
если в этом есть серьезная потребность. Да. У нас мы выяснили, например, что очень серьезная потребность в учебных микроскопах. Казалось бы. Пожалуйста, Леонід Логвиненко, вас вопрос. На Засільській вісіло мені цікаво, ви кажете, що вибирали найстрашніші школи, ну, якщо одним словом так вибрати. Ну, я знаю, що Базаліївка, там досить нормально комп'ютерно забезпечена, там нормальний спонсор. Кам'янка, двохповерхова школа, теж не сама, там, що ще там, Оскіл, там теж не саме таке забите село, ну, в нашому розумінні. Дело в том, что мы еще опирались на одну важную вещь. Дело в том, что мы работаем со школами, которые мы точно знаем, что они будут закрыты в ближайшие 3 года. Мы получили списки и так далее школ, которые не рассматриваются в качестве тех, которые закроют, потому что ремонты делать в школах, которые могут быть закрыты, но не имеет смысла. Хорошо, не имеет смысла делать ремонты в школах, которые могут быть закрыты, да? И пустят автобус до другой школы и так далее. Поэтому, да, не самое... Да, в Базалеевке хорошо с компьютерами, потому что там прекрасный учитель информатики, который, кроме компьютеров, которые поступили к нему по госзакупке в 2004 году, где-то нашел, выкрутил спонсоров, достал еще 20 компьютеров современных, и дети там занимаются, вообще это компьютерный центр. Но это есть там учитель химии и биологии и учитель информатики, на них держится школа. Но это же не значит, что она не требует ремонта. Там в Базалеевке, кстати, когда у них было 10 классов, сейчас они сделали 11, полноценную школу, они учительскую отдали в предшкольный кабинет, у них нет учительской. Ну, так получилось, под класс. Я еще добавлю, если можно, что с точки зрения донора, это тоже главное, сколько в школе учится детей переселенцев. Это тоже важное. А ви тільки школами займалися, чи перед цим культурою теж там у селах, де представляється, чи то інша організація займалася? Только школы. Это проект предусматривает только школы. Jeszcze насчет Кам'янки, но сейчас там вообще не можно использовать tego здания, потому что та крыша все упала почти тогда, но это не хорошее состояние вообще. Це базові школи чи не базові? Ви маєте в увазі опорні? Ні, вони не Бо- мають. Больше Можно 80. У нас нет. Коллеги, такого. давайте по очереди как-то, ну непонятно, кто на что отвечает. Школы базовые, да? Был вопрос. Ні. Вони не мають статус опорних, і поки що в мене немає інформації про те, що вони з названих шкіл, що вони можуть бути опорними. По Борівському району це Борівська школа номер 1 опорна, інших ні. Просто ті, які потребують найбільшої допомоги. Великі школи, які в найближчим часом під оптимізацію не плануються. Пожалуйста, национальное радио, да? Національне радіо Ірина Зінківська. У мене таке глобальне питання. Яку мету переслідують наші польські друзі, реалізуючи цей проект у Харківській області? Сверхзадача. Извините, я не Цель. поняла. Сверхзадача, цель, глобальная цель проекта. Сверхзадача. То есть, супер. Ну, мы Польский центр международной помощи, и мы реализуем проекты в разных странах. Я тоже, например, лично включена в проекты в Грузии. У нас 2 типа проектов: гуманитарные проекты и развивающие проекты. И вот там страны, которые выбираются, и, как понимаю, это ваш вопрос, это страны выбраны польским министерством иностранных дел. У нас есть просто приоритеты на следующие года. У нас теперь приоритеты до 2020 года. И там вот есть разные страны. Есть Украина, конечно, потому что из-за, во-первых, сосед, во-вторых, война. Есть Грузия, есть Палестина, Кения, Эфиопия. Тогда просто мы работаем в рамках... Мы NGO, мы не сотрудничаем с государством, но мы работаем в рамках этих приоритетов, потому что наш донор – это или другой фонд, или министерство.
Если мы напишем проект про какую-нибудь другую страну, которая не в рамках приоритетов, вообще это трудно получить на это деньги, чтобы такой проект реализовать. А во-вторых, тоже очень важно, если у нас уже с других проектов есть хороший партнер. И это спасибо большое, потому что у нас в Украине очень хороший партнер, и без такой помощи, хорошей организационной помощи вообще бы не удалось з этим проектом. Спасибо, Алексей. Просто ви кілька разів акцентували, що для нас головне спитати у населення, у вчителів, у батьків. Кілька разів це прозвучало. Тобто це, можна сказати, своєрідний такий урок демократії, вирішення проблем спільно. Це теж є вашою методою? Я могу сказать просто еще одним донором проекта, то есть тот совместный, да, является Международный фонд солидарности, тоже польская организация имени Леха Валенсы, которая задача развития демократии, это один из их приоритетов, очень серьезный. Развитие демократии, самоуправления и так далее. Поэтому для нас важно, что в этом проекте тоже мы хотели бы включить такой элемент. И вообще мы хотели, вот украинские рубежи, да, мы рассматриваем свою деятельность как деятельность, направленную в том числе и на развитие как бы демократии, только снизу, а не сверху. Да? Нельзя насадить демократию, нельзя насадить самоуправление, оно должно возникнуть само по себе. Но это в первую очередь умение находить общие решения совместные. Да? И вот такие попытки мы хотим создать, чтобы люди, интересы которых, возможно, противоречивы, нашли совместное решение. Пожалуйста, статус-кво. Давайте, может, по порядку. Давайте на первый вопрос, да. Нет, я имею в виду, что пусть ответят на ваши первые два, а потом про Кению, хорошо? И дальше. Сколько в школах, да, в этих? Я хочу сказать, Микрофон. что в общем числе по состоянию на 1 сентября у нас в общеобразовательных учебных заведениях области 4884 учащихся детей-переселенцев из зон временно оккупированных. Из них в сельских районах около 1760 человек. В дошкольных учреждениях 1646. Вот. И кроме того, вот этот контингент, он не постоянный, он колеблется. Но в связи с тем, как только там прекращаются военные действия и идет перемирие, идет потихоньку отток в жителей, переселенцев в зоны, и, соответственно, и детей туда забирают. Сейчас это наименьшее количество за тот период, который мы мониторим. Алексей, еще был. В районах. В районы? Про районы могу сказать следующее, что из набранных это Боровской район, Изюм, Изюмский район, Купянск, Купянский район, Харьковский, Балаклейский районы. Но в основном это те, которые ближе туда, к зоне проведения антитеррористической операции. И конкретнее скажет пан Алексей. W naszych szkołach, które my remontujemy, jest od 5 do 10% dzieci переселенцев. Niektórych больше количество, niektórych mniejsze. No tak 5-10 to jest примерно. Алексей, еще у вас был вопрос? Был? Пожалуйста, задавай.
К сожалению, в Кении не видела, я не ответственна за проект в Кении, и там вообще это проект не про школы, а про, не знаю, да, пожарные дружины. да, про пожарные дружины. Но могу лично сказать о проекте в Грузии, в котором там тоже этот проект, есть другие проекты, польские проекты, которые заботятся о школе. Наш проект PCPM – это про охрану против наводнений. Просто польские специалисты тренируют грузинских специалистов, делают моделирование, и это вообще как бы другая область активности, чем в Украине. Спасибо. Несприятливі погодні умови. Подытоживающий вопрос. Какие планы у вас еще у ваших фондов в плане сферы образования? Я знаю, что обычно международные организации редко как-то делятся планами, Академии независимо ничего не говорите, но все-таки, хотя бы приблизительно, что вы планируете? Потому что вы плотно сотрудничаете с нашей областью, вашей администрацией. Ну, я скажу, что у украинских рубежей есть еще проекты в сфере там, образования, да, пока внешкольного. Мы участники EduCamp и так далее, и какие-то методики там разрабатываются. Но и что касается проектов, вот мы везде, где мы были в школах, мы говорили о возможности реализации каких-то проектов, направленных на улучшение качества образования, обучения. В первую очередь, не помещениями только заниматься, а повышение качества обучения. Поэтому мы собирали еще информацию, например, о дефиците педагогического состава, который существует, о том, с какими проблемами школы сталкиваются. И выясняется одна очень большая сложность. В сельские школы люди не хотят ехать. Потому что самый большой дефицит, как оказалось, это преподаватели иностранных языков квалифицированные. Человек, который владеет английским, в далекое село не поедет. Он себе спокойно найдет работу в городе, в любом. И ехать учителем на 2000 в село он не поедет. Это очень большая проблема. И как ее решать, я не знаю. У нас есть проекты, такие пока обсуждаются, это проекты направлены там, на дистанционное образование какое-то и так далее. Ну, не знаю, мы будем думать, мы будем искать доноров, может, возможно, с польским центром, чтобы решить эту проблему, да? Потому что проблема уровня образования, она все равно будет в селе. Мы специально выбирали школы, до которых бюджетные деньги, как правило, не доходят, они слишком отдалены. Потому что есть школа, которую можно показать и так далее. А эти школы, до них никто не доедет посмотреть даже. Вот, поэтому это важные вопросы. И у нас есть проекты, мы хотим этим заниматься. Для этого нужно подготовить проект, найти донора и так далее. И если у нас все получится, это нужно придумать решение проблемы. Проблема эта действительно существует. Проблема, и в первую очередь, молодых специалистов, которых нуждается сельская школа. Поэтому где-то порядка 400 вакансий есть. Вот, и они были на начало. Сейчас закрываются на начало учебного года за счет того, что это учителя-пенсионеры, это совместители где-то. То есть сейчас на начало учебного года эта потребность значительно снизилась, но потребность в том, что молодые специалисты, проблема в том, что они не доезжают до сельской местности, это есть на месте. И дело в том, что это и низкая заработная плата, это отсутствие жилья, как
показывает практика, и преимущественно возвращаются в село на работу. Это выходцы из самих этих же сел, которые приезжают, которых там семьи или, соответственно, родители, или они с семьей туда переехали, таким вот образом. Я должен сказать, что Имеете в виду ну, когда райадминистрация, студенты и Да, тогда они возвращаются сюда, но сейчас же есть право их свободно. Не, 400 это общее число всех предметов, всех сколько школ? вообще у нас. Ну, 400 на сколько школ? Ну, это все школы области, это 792 школы вообще общим числом. Это 290 тысяч учащихся. ну, кстати, 792 школы. молодые Это не так. педагоги отмечают как самую большую проблему не проблему жилья, да, и не столько даже проблему зарплаты, сколько проблему отсутствия культурного бэкграунда хоть какого-то. То есть вот я приехал в село, и что? Общения нету, интернет-то есть, может быть, но живого общения нету, пойти некуда. Вечером что? В школе заканчиваются уроки. Дальше. Тетрадки проверил. Знаете, очень во многих районах, ну там, по крайней мере, там, где мы, да, готовы предоставить жилье. Свободного жилого фонд есть. И община заинтересована в этом, по крайней мере, сельсовет и так далее, могут предоставить. Естественно, что это будет там не... Да, спасибо большое нашим гостям, спасибо, коллеги, за работу.